Ну, уже сказали, меня зовут Олег Харин. Я 40 лет э, проработал в судовых коллективах. Это примерно 5 заводов города Винницы. Э, работал 30 лет инженером, 10 лет начальником отдела. То есть я не литератор. Я закончил свое время в области Винницкий политехнический институт. Это сейчас он технический университет. Конечно, я стихи пишу на разные темы, очень много о трудовых коллективах, о заводах, но ну, и пишу юмор. Ну, как и пишется юмор, юмористическое стихотворение, если ты работаешь начальником отдела. Ну, подходит какой-то праздник, 8 марта, и вот женщины говорят, Олег Петрович, напишите юмористическое стихотворение к 8 марта. Ну, приходилось писать. Ну, я прочитаю. здесь не велика, не высочайшая велика, а просто тупая. Проснувшись утром после пьянки, я бросил взгляд на календарь. Пора подумать о подарках, для кончится февраль. Придумать дело не момента, не покупать же, скажем, торт, а может в поисках презента Махнуть сперва ювелиртор, Сверкаясь бликами сапфиры, Струится золотая цепь бриллианты Для моей глафиры Восьмого марта — офигеть! А может, сумочку какую? Китайскую, недорогую. А сколько-сколько? Я психую. Ну, цены — нифига ж себе. Неделю бегал в магазины. Мегасмак, мегагрант, универмаг — Полдня потратил на картины, Чесал затылок на хрусталь, Смотрел на борщик маникюрный С названием странным. Золинген, платочек приглядел ажурный. Не то, не то, не то совсем. Потом подумал про колготки. И не решившись и на них, Купил ей пять бутылок водки. Пусть будет праздник на двоих. Ну, и сейчас очень актуальная тема Это ОЗБВП э, Также ЖЭКи И вот у меня тоже недавно э, там, Я живу в доме на Тержилове И вот меня очень хотели выбрать начальником То есть ОЗБВП э, Но я оказался, вы знаете, я сети пишу Я... Э, Розробати э, документацію э, технічну для малих Ну, Очень роботи, а ЗББ я не змогу Ну, Я так помню, він втечі не був колись. Я взяв його п'ять э, слів, а далі я сам писав. На Майдані біля дому революція йде. Головне питання там бути в ЖЕКу чи ОЗББ. Там зібрались всі розумні і недовгі, всі активні, екстремальні і байдужі. Я хочу вам нагадати, кого вибирати, чому не прийшлося, щоб не прийшлося мої любі сльози витирати. Про голову ОСББ, подумайте, люди, виберете злодія, то лихо вам буде. Подумайте, подумайте про достойних наглядову раду. Щоб не було у злодіїв і зради, щоб могли там слухати скарги і поради, щоб не було в нас погано, як в Верховній Раді.